Ниши потолочные под шторы. Давайте еще раз поговорим об этом. Здесь у нас не установлен карниз встроенный, а просто заложены закладные вот так поперек через каждые 50 или 30 сантиметров деревянные бруски, к которым потом шторники могут установить полозья на той ширине, которая им нужна, исходя из своих правил, скажем так, да, чтобы тюль не лежала на радиаторе, чтобы, как там называется их вот эта вот фигня, загогулины эти были правильных размеров и так далее. В этом случае нужна вот такая ниша.